Cristiano Ronaldo, Suey. Всем привет, дорогие друзья! Как и всегда, вы на канале Realistic PES. У нас продолжается межсезонье, контента в игре не так уж и много, но тем не менее Konami стараются чем-то удивлять. После выставки, посвященной 30-летию серии PES, Konami предложили каждому из фанатов проголосовать за будущую бигтаймовскую карточку. И из пожеланий игроков Konami и собирались представить нового бигтаймовского игрока. И кто бы мог подумать, что самым главным ходовым вариантом среди игроков будет Криштиану Роналду. И я более чем уверен, что половина голосующих за Роналду думали как раз таки о его праймовой версии за Манчестер Юнайтед, за Мадридский Реал, и для таких игроков, конечно же, небольшое огорчение, поскольку Konami сразу уточнили, что Big Time будет из числа действующих игроков, и значит, что карточка также будет посвящена более актуальным событиям. По сути, так и произошло с новой карточкой Криштиану Роналду. Мы наконец-то дождались его Big Time, но это актуальная карточка с 40-летней моделькой и по итогам одного из последних матчей. Как бы то ни было, давайте посмотрим на новый бигтаймовский и шоутаймовский пак поподробнее и постараемся сделать определенные выводы по новой карточке Криштиану Роналду. К слову, если вам необходимо пополнить ваш баланс монеточек в eFootball Mobile или в любой другой мобильной игре, то вам на PlayRock, ведь на их сайте собраны одни из самых выгоднейших предложений на рынке, а также вы всегда можете предложить свои товары и услуги. А если вы обладатель такой платформы, как ПК, и играете в Steam, и вам необходимо пополнить его баланс, то это также можно сделать на PlayRock с наименьшей комиссией на рынке. Приобрести монеты и все остальное на их сайте вы можете в пару кликов, и что самое главное, безопасно. А учитывая, что PlayRock также любит проводить розыгрыши, в их официальном ТГ-канале проходит один из таких, в котором можно выиграть iPhone 16 за подписку на ТГ-канал. Все это и не только вы сможете найти по ссылке в описании и в закрепленном комментарии. Ну так, о чем это я? Точно. Стоит ли говорить, что эта карточка выбрала в себя все самое лучшее, что было в предыдущих донатных версиях, поскольку Роналду становится вторым игроком после Пеле, которому подарили 2 донатных навыка. И, наверное, для самого Роналду лучше навыков не придумать. Это скоординированные удары и голова-молот. По сути, две его сильных стороны. Это хорошая реализация и игра на втором этаже. И, в принципе, какая бы моделька это ни была у Роналду, она для второго этажа подходит очень даже хорошо. 40-летнему Роналду нарисовали 91 пункт в прыжках и те же самые 91 пункт в игре головой, то есть прыгать и играть головой он должен неплохо. Однако при всем этом, при наличии головы и молота, при игре головой у него почему-то отсутствует верховое главенство, поэтому этот навык придется накидывать ему дополнительно. Чтобы сделать модельку чуть более привлекательной на фоне остальных, также ему нарисовали более-менее скорость и ускорение. Конечно, это не какой-нибудь там ЭТО, но опять же для 40-летнего нападающего, учитывая, что Роналду до сих пор играет, я думаю, что это более-менее оптимальные цифры ускорения и скорости для него. Конечно, хорошее умение атаковать, просто какая-то космическая реализация, более-менее дриблинг, контроль, хотя складывается впечатление, что такого тоже будет маловато, и он будет чувствоваться слегка деревянно, нежели мог бы чувствоваться иначе. Ну и, конечно же, слабенькие пасы, поскольку это центральный нападающий. И если до выхода этого ролика вы успели прошерстить все социальные сети, чтобы ознакомиться с мнением по Роналду, то наверняка уже успели заметить, что некоторые, и вполне справедливо, сравнивают его цифры с цифрами того же самого эпического Батистуты. И на самом деле здесь не стоит питать иллюзий, цифры и вправду у них очень-очень схожие, по сути, те же самые цифры, только на другую модельку. Но у Роналду есть все-таки небольшое преимущество. Во-первых, это куда более сбалансированная игра на втором этаже, то есть моделька у Роналду для борьбы за верховые мячи очень даже неплохая, а его шоутаймовская версия с головой молотом так и вовсе одна из опаснейших среди нападающих с подобным навыком. Ну и также наличие того факта, что Роналду может лупить с обеих ног, в отличие от того же самого Батистуты. И вроде бы вырисовывается неплохая картина. Роналду выглядит очень даже симпатично, но опять же не стоит забывать про саму модельку, потому что если вы играли за его карточки из команды недели, то наверняка у некоторых из вас успело сложиться впечатление, что Роналду слегка неповоротливый, этакий столб, который вроде бы бегает, старается, но иногда от него мяч отскакивает, иногда он делает что-то невнятное, и на самом деле подобное впечатление успело сложиться и у меня, поскольку в составе имеется как минимум одна его карточка из команды недели, и вот после нее почему-то у меня остались крайне негативные впечатления. Конечно, цифры у нее намного и намного меньше, чем
у этой, но с другой стороны, та версия куда более сбалансированная, потому что у нее и скорость, и пасы были, и прыгучесть вроде неплохая, тогда как у этой почти все то же самое, только без пасов. И получается палка о двух концах, поскольку мы наконец-таки получили бигтаймовского Роналду, вроде бы неплохие цифры, но с одной стороны они не сильно отличаются от того же Батистуты, которого можно было забрать бесплатно, и с еще одной стороны мы имеем всю ту же самую старую модельку, которая вряд ли сможет нас чем-то удивить. Во всяком случае, если вы стали счастливым обладателем этой карточки, то обязательно отпишите свое мнение в комментариях по ней. Я пока что думаю над тем, стоит ли его крутить или же нет. Все-таки склоняюсь к тому, чтобы забрать эту версию, но также хочется послушать и ваше мнение касаемо этой карточки. Не забывайте поддерживать это видео своими большими пальцами вверх, подписывайтесь на канал, если вы находитесь здесь впервые, и услышимся в следующих видео. Всем пока!